Что ж, ребят, давайте поиграем в страны. Вы должны в комментариях под любым роликом написать страну, где вы живете. Последняя. Короче, да ты не трогай мою мышку! Больше не трогай! Включила вчера. В общем, вот. Вы должны написать в комментах, в какой стране вы живете. В любой. Я видел то, что меня смотрит Казахстан, Украина и Россия. В общем, напишите обязательно, где вы живете. Это игра. Но я живу в России. Есть даже маленький ролик. Всем пока.